В общем, друзья, всем привет! Хотелось бы рассказать свою историю. Довольно-таки печальную уже второй раз. В общем, сделал капитальный ремонт двигателя 800 километров назад. Машинка Chery Tiggo 1.8, 481 двигатель. Слетел ремень генератора. Повредил защитный кожух. То есть он на пару рычагов перепрыгнул. Намотался, получается, на шкив внутри под пластиковой защитой. Ну и все, что. Ремень провернуло, позагибало все клапана. Что впускные, что выпускные, все 16. Головку снял. Соответственно, отвез на ремонт. Заказал все 16 клапанов, все направляющие здесь поменяли. Поменяли, получается, сальники на распредвалах. Поменяли прокладку под ГБЦ. Ну, в общем, все. Собрали, завели. Все хорошо, все замечательно. Проехал 800 километров. И нужно было по делам съездить за 140 километров, получается. По делам надо было съездить. До конечного пункта не доехал. Думал, опять ремень ГРМ оборвало, может быть еще что. В итоге повыкручивал свечи. Начал, как говорится, с самого основного. Свечи, в принципе, рабочие. Все с ними хорошо. На улице мороз минус 25. Но четвертая свеча отработала, по моему мнению, лучше всех. Еле выкрутил я ее. Так вот она отработала свое. Скрыл клапанную крышку, получается. И причина-то, в принципе, она вся в чем. Видно, в принципе. Он даже так болтается от руки. Оторвало, получается, клапан на 4-м цилиндре выпускном. Они даже болтаться, в принципе, не должны. А этот же клапан оторванный. Поскольку на улице сильные морозы, гаража нету, буду потихоньку снимать видео и подсказывать. Это видео будет коротким. В общем, второй день снял головку. Причина, в принципе, подтвердилась. Он, оборванный клапан. Здесь, конечно, подолбило. Я, в принципе, на это и надеялся. Вернее, этого не надеялся, ожидал, конечно, этого. Все причины на это указывали. Но я никак не ожидал увидеть это. Видел я, конечно, страшные видео, где у ребят в поршне отверстие там клапаном продолбило. Но у меня же таким образом. То есть он туда полностью поршень раздробило. Весь осыпался. Как-то так. Как-то так. Не знаю, можно это дело отремонтировать так в полевых условиях или нет. Головка-то вроде бы более-менее ремонтно пригодна. И с блоком, наверное, тоже можно что-то решить. Единственный вопрос, насколько это дорого встанет. В общем, все, что. Так что, ребят, загорелся чек. Лучше вставайте. И еще не слушайте громко музыку. Всем пока.